действительно особенный день и для болельщиков, и для игроков, и для менеджмента клуба, потому что постарались сделать максимум. И, знаете как, и отметить, и не помешать команде сосредоточиться на полуфинале. Офис проделал огромную работу. Я очень надеюсь, что сегодня то, что все, что они задумали, все получится. И главное, что сегодня проданы все билеты. И sold out. Это здорово. Такой последний раз был на финале Единой Лиги ВТБ, а тут полуфинал и уже полный зал. Очень надеюсь, что все сегодня получат такой позитив, которого хватит на следующие 100 лет. Будет зажигать. Нельзя пропустить такое событие. 100 лет великому клубу. Много отдано для побед, для достижения целей. И срок приличный на самом деле. Даже несмотря на то, что я провел 13 лет в майке ЦСКА, это на рубеже 100 лет всего лишь маленькая доля и часть тех заслуг, которые клуб успел заслужить за это время. Поэтому приятно находиться в такой компании заслуженных, уважаемых людей, которые ковали победы все 100 лет. Это большая радость и большая гордость, то, что я часть ЦСКА, ЦСКА часть меня, и я желаю, чтобы у всех болельщиков было такое же отношение к ЦСКА, мы как одна семья. ЦСКА – это большой клуб, который всегда будет первым, мы не устаем повторять, и даже когда он не первый, он все равно будет стремиться первым и будет первым. Хотелось бы поздравить клуб со столетием. Все-таки великий клуб, я считаю, один из лучших баскетбольных клубов и в Европе, и в России, и в мире точно. Я уверен, что будет круто. Я уверен, что мы выиграем. Настроение хорошее. Я подозреваю, что, скорее всего, мы выиграем. Хотелось бы в это верить. Папа предложил первый раз съездить на матч, и нам так понравилось, что мы теперь хотим каждый раз ездить. Хотела пожелать удачи и командного духа. Выиграть, удачи и не травмироваться. I think we gave up a lot of second chance points early on, so we finally got some stops and some rebounds, and we were able to make shots down the stretch. The emotions, obviously, it's always good to win, so I'm very happy about that. Overall, I know we didn't play up to our potential. I thought, we didn't play well at all, but somehow we found a way to win. Yeah, I mean, this is the playoffs. Every game will be difficult. There will no more be easy games until the end. So, although we didn't play good, we found a way to win the game, and that it's good because we showed the character that we wanted to win, even in the, with a lot of obstacles and with a lot of difficulties. But the most important is that we are right now 1-0, and that
we have to see what we did wrong and to improve it for the next game. Nikola had some crucial rebounds. I think that he was unstoppable in the decisive moments. Of course, Kasper is one of our leaders, and he is not shy away from taking responsibility in the most important moments. So this is their character. This is our guys that at the end found a way to win. I hope that more guys will join them, and we will be, let's say, more convincing. I always got this joke. I'll start playing the second half. That's what I start playing. So, it was just the timing and everything. My teammates, they found me. Alex had a lot of tension on him, which opened some shots up for me. So, like, it's a team thing. Nico did his thing. They had to double team him. So, it just opens up for everybody. First of all, it's a playoffs. It's the semifinals of the playoffs, and every game will be difficult. So this one was difficult also because Loco played a very good game. They played aggressive. They played with a lot of energy, and we had a lot of difficulties, which we at the end succeeded to overpass and secure the victory. It will be same in the day after tomorrow. There will be second game, so it will be again a fight. So we need to prepare better, learn from the mistakes from this game, and come out ready on the next game. Игра очень понравилась, особенно была захватывающая концовка. Честно говоря, в четвертой четверти, когда уже отставание было 10 очков, я уже, ну, сильно сомневался, что возможно его отыграть, но в итоге нам подарили клатч, и очень эффектно все было. Я не ожидал, давно не был на играх ЦСКА, такого аншлага вообще не видел никогда. Приятно удивлен. Junior Wear, да, вот он вообще затащил, прям за шкирку тащил самые тяжелые моменты, когда надо было, подряд набирал. Стальная у него хватка, конечно. ЦСКА состав ежегодно такой, что каждую игру там 3-4 игрока могут взять на себя лидерское бремя, да, и там стать героем матча, да. Поэтому здесь у ЦСКА есть не так, я думаю, что там не то, что 3-4, там, не знаю, 3-4-5 игроков, которые могут в нападении показать отличный баскетбол, вот, и стать героями определенного матча. Там и Каспер Уэр, и Алексей Швед, и Милутинов, и другие игроки, да. Думаю, что, конечно, лучше спросить у Вероники, но это не с подачи папы. Это ее выбор. Мне кажется, что Вова покорил ее в первую очередь повязкой или банданой на голове, потому что он один такой. Вот. И она, когда ходит на игры, все время спрашивает, будет ли играть Вова. Вот этот состав ЦСКА, который вот в этом сезоне, он один из самых дружных. И атмосфера с самого начала сезона, она просто великолепная. И это команда. Я не знаю, какой результат будет достигнут в сезоне, вот, но по сплоченности, по вот именно командным взаимодействиям, не только на площадке, но и вне ее, это один из лучших таких коллективов в баскетбольном ЦСКА. И, конечно, в первую очередь, это заслуга вот... Господина Райковича, да.